Всем привет! Вы на канале Crazy True, и сегодня я расскажу вам о том, вредно ли сдерживать чихание. Что же делать, когда чихать на все хотел? Погнали! Чихание – одна из физиологических реакций организма, отношение к которой двоякое. Громко чихнув в переполненном лифте, рискуешь навлечь на себя неодобрительные взгляды попутчиков. И не мудрено, ведь во время чихания в воздух выбрасывается бесчисленное множество микробов. С другой стороны, если вежливо чихнуть, прикрывшись платком или локтем, то воспитанные собеседники будут наперебой желать тебе быть здоровым. А если тебе к тому же от 4 до 7 лет, то еще и расти большим. Есть и третий путь – сдерживать чихание. Но про него на просторах интернета бродят достаточно противоречивые мнения. Например, есть теория, что чихание сдерживать достаточно вредно, так как сдерживание чихания – прямая дорога к лору и окулисту. Ведь в таком случае наблюдаются нарушения ушных раковин, барабанной перепонки, а также системы глаза. Поэтому мы решили обратиться к профессионалам. Оказалось, что действительно сдерживать чихание не стоит. Чтобы ответить на этот вопрос, терапевт Герман Лекутов обратился к истории. Он рассказал, что в медицине описаны случаи гайморитов, мигрени, разрывов аорты и даже инсультов, вызванных попытками сдержать чихание. И это все происходит потому, что сдержать чихание не легче, чем взрыв парового котла. Можно только замаскировать, не выпустив давление воздуха наружу, но тогда оно идет внутрь в носоглотку и пазухи. Конечно, тяжкие последствия – это экзотика, достойная премии Дарвина, но вероятность все же не нулевая. И на этом у нас сегодня все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, и этим вы мотивируете нас на выпуск новых, еще более интересных видео. Пока-пока!